А денек сегодня офигенский. И вчера был офигенский. Что-то у меня видео вчерашнее пропало, вот заново переснимаю. В общем, плюс 30 на солнце жарит, караул. Но воздух в теньке такой холодненький. И облаков, практически нету. В общем, лето летнее. Черный буду скоро, прям, ух. Ну а что хотели? Первый парень на деревне. Надо соответствовать. Ну а мы тут мыкаемся с нашей лесенкой. Деревянная лестница, такая вот П-образная, два марша, переходная площадка, с первого на второй этаж в срубе. Зимой это все дело начинал, там отдельные видео, ссылки в описании. Соответственно, вот у нас переходная площадка, очень жестко, прям намертво закрепленная и к стенам, и между собой. То есть, в принципе, она прочнее стен получается, потому что на нее нагрузка очень серьезная. И верхний марш на нее опирается, и нижний марш к ней приходит, и плюс тут людей может набежать, с десяток. Соответственно, все вот это нам надо как-то держать и не прогибаться. Поэтому с площадками всегда очень серьезно, с очень серьезными запасами, но на всякий. Тут как бы перестраховок не бывает. Лучше так, чем что-нибудь потом квакнет, особенно там дети и так далее, или там по пьяни кто-нибудь, всякое бывает, поэтому лучше перестраховаться. Соответственно, зимой мы вот это все собрали на сухую площадку, вот этот марш, 3 подпорки, верхний марш, 3 подпорки, и положили такие досочки, чтобы нам можно было ходить, потому что на второй, ходить надо было как-то более-менее что-то носить, по лестнице охренеешь туда-сюда прыгать. И вот этими досками мы вот это все тоже прижали. То есть у нас конструкция такая встала на сухую, четко по месту, жестко зафиксированная. И так она у нас простояла где-то, наверное, месяца 3. А может, месяца 3-то точно. Соответственно, она у нас вот так вот стояла и сохла. Ну, это как бы вот самый-самый сложный вариант по монтажу лестниц. Такой понятно, что очень-очень редко применяется. Мало кто на него согласится, потому что этот вариант подразумевает под собой как минимум 2 этапа с очень большим промежуточным периодом выдержки. Понятно, что все клепают побыстрее, потому что чем медленнее, тем дешевле работа выходит, а всем надо побольше заработать. Поэтому все как бы вот тяп-ляп и побежали. Но мы как бы делаем как положено, а иногда даже вот как редко очень бывает. Но тут как бы сейчас расскажу, почему так все вышло. Но смысл такой. То есть мы собрали весь этот каркас, он у нас просох на сухую, то есть дерево само сохло, и дальше мы вот ковыряемся дальше. Деревянная лестница, чем отличается от других, вот в предыдущем видео зимнем довольно-таки подробно рассказывал, но смысл такой. У нее, конечно, есть свои плюсы и есть свои минусы. Плюсы в том, что она легкая, доступный материал, довольно-таки, не так, чтобы прям уж сложный, но кропотливый монтаж. И у нее не такая, конечно, прям вот прочность, как, например, у металлической или железобетонной лестницы. Но для внутридомовой конструкции это с запасом. То есть, если делать грамотно, то она простоит там 500 тысяч лет, и ничего с ней не случится, и тут будут бегать толпы народа, и все будет хорошо. Но еще какие у нее минусы? Один из самых, скажем так, неприятных минусов деревянной любой конструкции – это скрип при нагрузке. Причем этот скрип может быть не только на деревянной конструкции, но и, например, вот если у нас каркас металлический, а ступеньки деревянные, то там скрип тоже возможен на 90%, потому что монтируют через одно место. Скрип от чего происходит? От того, что у нас один элемент, например, вот этот, при нагрузке, например, наступили, начинает немножко двигаться относительно второго элемента, например, вот этого. И друг об друга он трется, и издается такой очень неприятный звук, который в простонародье называется скрип. Либо у нас доска, вот сама ступень лежит, она может прогибаться, от этого скрипеть, потому что друг об друга опять же начинается трение.
либо еще что-то. Но смысл то, что вот один элемент относительно другого начинает двигаться, издавая вот этот самый неприятный скрип. Вот с этим как бы мы и боремся на этапе монтажа самого каркаса и в дальнейшем тоже. И еще один неприятный эффект, ну не только тоже, опять же, деревянной конструкции, а если металлическая конструкция, сверху деревянная ступенька, либо если железобетонная лестница, и у нее, например, ступеньки сделаны из вот таких вот как бы тонких балочек, то тоже, когда вот сюда наступаем, особенно шпилькой или с разбегу, или головой там бьемся, то возникает барабанный эффект звуковой. Ну, кто в школе учился, физику изучал, знает, что это такое, знает, как с этим бороться. Но смысл такой, что вот сюда стукнули, у нас отсюда пошел звук, отразился, и начинается вот эта вот барабанная вот дробь. То есть он как бы эхом усиливается. И получается, звук выходит и сюда, и туда, и внутри еще вот его колбасит, он входит в резонанс и усиливается за счет вот этого резонанса, получается гораздо громче, чем он был на самом деле. Ну, опять же, как с этим бороться, мы знаем. С этим бороться будем потом, когда уже будем монтировать дальше. А сейчас у нас первая, основная и главная задача – это бороться с скрипом. Обычно, когда вот лестницы собирают, ну, часто с этим сталкивался, либо потом уже, когда готовые лестницы, либо бывало, что и на объекте пересекался со строителями лестниц, или хозяева потом жалуются, ну, либо так сами люди говорят, то, что собирают конструкции и не проклеивают элементы. Вот это вот самая фундаментальная ошибка. Почему? Потому что клеить дольше, более трудоемко, более кропотливая работа. Это уже, скажем так, даже не плотницкая, а столярная работа. И, естественно, этого стараются все избежать. Причем иногда придумывая такие отмазки, что ну прям вот смех смехом, типа, а я вот покупаю там дерево, мне его продают прям вот совсем идеально сухим. Ну, чушь чушью, не знаю, что еще можно было бы придумать. Понятно, чтобы вот этого всего избежать, скрип из-за чего может происходить? Либо у нас некачественно смонтировано соединение, либо древесина была сыроватая, и потом даже при качественном клеевом даже соединении, когда она начинает рассыхаться, а опять же из физики помним то, что любое клеевое соединение или сварное соединение, оно по прочности превосходит сам материал. То есть если мы здесь вот качественно проклеили и будет очень серьезная нагрузка, то клеевое соединение у нас останется, а древесина лопнет где-то рядом. Так и происходит. То есть мы даже если здесь качественно проклеили, а дерево было у нас сырым, оно начинает ссыхаться, и где-то тут возникает трещина. Трещина, привет, начинает скрипеть. Поэтому, ну вот, как этого избежать? Естественно, во-первых, покупать по возможности максимально сухое дерево. Каким образом? Ну, камерные сушки. Тут как бы вот для обывателя либо начинающего строителя это единственный вариант. Почему? Потому что вам могут посватать типа того, а у меня дерево сухое, я его сушу. Не факт. Может, конечно, быть, но не факт. То есть дерево может быть сохло не в нормативных условиях, а значит оно всю влажность из себя не отдало, а может быть даже еще и набрало. А вот камерная сушка, она все-таки, ну, хоть какую-то там, ну, близкую гарантию к нормативам дает. Ну, я вот, например, просто определяю рукой влажность дерева. Ну, потому что как бы уже давно этим занимаюсь, и, ну, влажность, она чувствуется. Вот если опыт имеешь такой, конечно, если опыта не имеешь, то так не проверишь. И какими-то приборами проверять влажность дерева, ну, это геморрой геморройный. Поэтому как бы вот надеемся на то, что все-таки камерной сушки дерева, оно у нас будет более-менее близко к нормативу по влажности. Ну, а тут вот мы пошли самым сложным вариантом. Почему? Ну, потому что так получилось. У нас был довольно-таки большой временной зазор. То есть мы смонтировали каркас зимой, у нас прошло несколько месяцев,
каркас был смонтирован жестко и насухо, без клея, потому что зимой клеить нельзя. Клей на морозе не используется. Клеем обычным ПВА, вот любым обычным самым, лучше не бывает, не ведитесь, если вам там будут сватать какие-то супер-пупер клеи, все это херня полная. Наш ПВА самый лучший, самый крепкий, самый надежный, и лучше ничего не придумаешь, и самый дешевый. Поэтому клеим им, а им клеить можно только при плюсовой температуре. Желательно, чтобы это было хотя бы там плюс 10. Поэтому, зная это, что у нас вот впереди предстоит такой вот фронт работ, мы, естественно, этим воспользовались. Собрали каркас жестко, намертво, и его оставили сохнуть. Опять же, вот эти вот досочки положили, их прикрутили, и у нас каркас стоял вот прям как ему нужно. И он сох все вот эти месяцы по месту. Соответственно, где-то там дерево подсохло, даже что оно камерной сушки и что оно практически сухое. Где-то появились микротрещинки там в десятые миллиметра. Мы это разобрали, проклеили и заново собрали. То есть все вот эти косяки, которые возникли, мы все их убрали, удалили. Такое могло бы произойти, если бы мы лестницу собрали уже на чистовую и так оставили. То есть вот это вот время, пока у нас была возможность, мы как бы вот этого всего избежали, потому что дерево по месту, оно сохнет гораздо лучше. Чтобы дерево сохло, если, например, где-то его штабелировать, соответственно, надо обеспечить влажность не уличную, а по суше, отсутствие прямого солнечного света, отсутствие осадков, хорошую продуваемость, то есть проложить дерево обязательно прокладками, все это стянуть, чтобы его не повело, потому что если просто вы положите, прокладки даже чем-то сверху накрыли, все доски у вас будут винтом, либо дугой, либо горбылем, либо еще как-то. И именно для этого вот этот штабель, он фиксируется намертво, прям жестко. И вот в этом вот жестком штабеле дерево должно сохнуть. То же самое, если оно прикручено по месту. Это тот же самый штабель с гораздо большей проветриваемостью, с гораздо лучшими условиями по влажности и так далее. Поэтому у нас вот по месту оно сохнет гораздо лучше. Но, опять же, повторюсь, это как бы вот самый-самый сложный вариант, поэтому если вот, ну, какого-то работника наймете и предложите типа, а давай вот так, ну, явно, что он вас пошлет. Потому что это очень долго, это очень трудоемко, и нафиг это кому-то нужно. Ну и также вот если какие-то конструкции, кого-то нанимаете, что вам собирают, монтируют, обязательно смотрите, чтобы проклеивали. И собирали на нормальные шурупы, иначе это хрень полная. Потому что ну вот здесь вот у нас как бы вот один элемент крепится ко второму. Пластина и два шурупа. Ну тут вот можно сотку, здесь вот явно 150-ку. И закручиваем их под углом, чтобы у нас шуруп и вот в этом элементе шел максимально поперек волокон, и вот в этом элементе шел максимально поперек волокон. Так он держится. А если мы будем закручивать вдоль волокон, он держать не будет. Его дерево, как гвоздь, туда-сюда будет гулять по нему. Поэтому вот обязательно как бы вот это вот тоже соблюдаем. И, соответственно, у нас вот проклеено теперь все. Вот этот марш мы сняли, разобрали, проклеили, он у нас подсох, опять на место смонтировали. А второй марш у нас вон лежит, сохнет пока еще, то есть я его снял, разобрал, проклеил и опять собрал. И вот он какое-то время подсохнет, когда до него дойдем, будем его монтировать. И, соответственно, проклеиваем все-все. То есть вот этот стык проклеен, вот этот стык проклеен, вот этот стык проклеен. Здесь вот тоже вот следы клея. Вот, то есть везде, везде, везде. И плюс вот здесь к пятаку, естественно, тоже все вот это у нас проклеено. Когда клеим, клея не жалеем, то есть наливаем чуть с запасом. Потом, когда будем стягивать, все избытки клея, они выйдут, потом подтер и все. И клеевое соединение очень качественное и надежное. А если клея пожалеть, то клеевое соединение будет некачественное. А некачественное клеевое соединение – это что он есть там, что его нету. Ну и нахрен тогда вот с этим мыкаться, если все равно, грубо говоря, собираем на гвозди. Ну и опять же, вот когда кого-то нанимаете,
проверяйте обязательно, чтобы на шурупы, чтобы обязательно была проклейка, потому что без клея эта хрень будет полная, она заскрипит однозначно. Не в первый год, на второй, на третий, на пятый, когда угодно, потому что влажность чуть сыграет, еще что-то там произойдет, дом чуть, может, подсел, ну, все что угодно. И все, вот вам люфт получился, зазор, и начался скрип. Поэтому, ну, опять же, вот вопрос как бы о качестве работы. Потому что, ну, понятно, что вот чем сложнее работа, тем она дороже стоит. А если, скажем так, выбирать работу, ну, по цене в среднем по рынку, ну, соответственно, вы получите качество среднее по рынку. Потому что, ну, чудес не бывает. Хотите такое качество? Ну, пожалуйста. Хотите что-то иное? Ну, значит, ориентируйтесь на что-то иное. Так что как-то так. Но вот опять же повторюсь, то есть любое конструктивное соединение деревянное без клея это не соединение, это хрень полная. Вот даже если абстрагироваться от лестницы и взять, например, вот стена перед нами, брусовая, то даже там как бы вот соединение идет такое, то есть кладется брус, потом межвинцовый утеплитель, на него второй брус, потом засверливается с шагом там 50-70, реже смысла нету, чаще, вернее, смысла нету, реже уже будет хрень, потому что, ну, оно уже будет не крепкое. И туда, в это отверстие, вбивается нагель, чтобы он второй брус с первым вот этим связал. Потом запиливается под брус, межвинцовый утеплитель, следующий брус, и опять засверливается и забиваются нагели. Нагель это такая, ну, толстый шкант, ну, палка такая круглая. И вот она забивается, запиливается, и так идет сборка снизу вверх. Ну, кто вот как бы с этим сталкивался или работает с этим, или видел, то прекрасно знает, как вот срубы собираются. И так оно идет, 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 идет кверху, и все. И за счет этого, во-первых, вот такого сдвига нету, потом сама стена вот так вот в стороны не гуляет, но внизу давление стены очень большое, своим весом она давит, поэтому брус лежит более-менее ровно. А чем выше, тем давление меньше, потому что сверху меньше бревен и, соответственно, вес меньше. И вот кто зимние видео тоже видел, я вот показывал там наверху вот такие вот прям щели, то есть брус лежал, сох, и потом его начало крутить винтом. И, соответственно, он из вот этого нагеля очень легко вылез, потому что там не проклеено. И получается щель, прям иногда бывает аж сквозная. Как с этим бороться? Ну, проклеивать. Других способов борьбы нету. Понятно, что никто не клеит. Потому что, ну, в основном брусы, конечно, фигачат зимой. Потому что все фанаты зимнего леса. Ну, а хотя надо бы, конечно, потому что, ну вот даже я вот, когда какие-то такие конструктивы собираю, вот, ну даже вот здесь вот беседка, там было видео, кстати, про нее отдельное, ну, по фотографиям, потому что раньше видео не снимал, но тем не менее, там, по-моему, рассказывал про это довольно-таки подробно, то есть там у нас каркас идет, столбы, потом верхняя обвязка из бруса и укосы. И, соответственно, вот когда мы вот эту обвязку верхнюю делаем и кладем ее на столб, на верхнюю пятку столба, там обязательно засверливаемся, вбиваем туда нагель, это все проклеиваем, и плюс проклеиваем вот эту пятку, на которую ложится балка. То есть у нас там тоже полностью клеевое соединение. Плюс к этому укосы обязательно в столб вырезаем, не просто сверху, как сопли, а обязательно вырезаем, вот это все проклеиваем, и только после этого засверливаемся шурупами. Потому что если не проклеить, то через год это соединение будет болтаться, сколько бы и каких шурупов там туда не накрутили. Но это как бы вот по опыту точно. Поэтому как бы вот любые соединения деревянные, обязательно шурупы, обязательно клей. Гвозди у нас присутствуют только когда мы шьем вагонку, либо там половую доску, черновую, либо там еще вот что-то такое, где нам не требуется особой вот прочности на разрыв. Ну вот вагонку, там, имитацию и так далее. И то здесь тоже шьем всегда под углом, чтобы у нас даже гвоздь, он всегда шел
максимально поперек волокон, а не вдоль. Так что вот, ну, вроде все. Как-то так.